Всем добрый день. Сегодня хотел бы показать одну из болезней, наверное, приор, дренаж, шестнарей. Вот. Мой двигатель, я покупал автомобиль с неисправным двигателем, с загнутыми клапанами. Я произвел ремонт, капиталку, капиталку, без проточек, пробег был небольшой, я просто поставил поршневую с проточкой, поставил новые вкладыши, заменил, уже клапана новые, колпачки, вот. Башка была ровная, фрезой ее не проходил. Вот. И после того, как я собрал, у меня появился двигатель, завел, у меня появился небольшой цокот. Но я подумал, что это гидрокомпенсаторы, так как я покупал машину неисправным двигателем. Прошлый хозяин мне не сообщил, не говорил о том, что есть такая неисправность. Вот. И я поездив, выявил такую, наверное, неисправность. Помимо цокота, на горячую начинало моргать давление. Вот. Я приобрел комплект новых гидрокомпенсаторов Nine. Вот. Думал, что сейчас просто обойдусь заменой гидрокомпенсаторов и все будет хорошо. В принципе, где-то могу показать, они где-то здесь не остались. Разобрал машину, смотрю, гидрокомпенсаторы были нормальные. Думаю, коль купил, заменю гидрокомпенсаторы. Комплект стоит что-то в районе 4 с лишним тысяч. Nine именно. Я стараюсь ставить оригинальные, либо самые более-менее качественные запчасти. А вот они, эти гидрокомпенсаторы. В таких вот они продаются в упаковках. Вот так вот. Nine. Да. Вот. Продаются они 2, 4, 6, по 8, 16 штук. Каждая упаковка по 8 штук. Две упаковочки. Заменил их, и цокот не ушел. Все то же самое осталось. На холодную сильнее цокот, на горячую я уже начал, обзванивать знакомых, думаю, что за фигня. Просто, допустим, если это был бы вкладыш, да, я купил автомобиль, на нем было 93 тысячи пробегу, сейчас пробегу 132 тысячи пробегу. Вот, я также все это время ездю с этой неисправностью, с этим цокотом. Вот. Посмотрел в интернете, ролик, не помню, мужик какой-то, смотрю, он такой вроде соображает. Он посоветовал, там в ролике описывает, что, скорее всего, это была такая болезнь, все такие же, как у меня, не показатели, как правильно это сказать, симптомы, как у того человека на двенашке. Он заменил насос масляного давления, думал, что точил колено, заменил вкладыши, причина не ушла. Разобрали башку, и оказалось, что это распредвалы, что датчик масляного давления здесь находится в башке. Вот. И стирается не сама постель, хотя она алюминиевая, а стираются распредвалы. Вот я вам сейчас заведу, покажу цокот. Пока я уже начал разбирать, пришлось из-за ролика обратно чуть подзакинул фильтр, датчик МРВ. Раньше был цокот гораздо меньше. Почему так? Подсос воздуха, наверное. Вот. На видео, я думаю, там слышно, как цокает. Так двигатель работает ровно, все. И, мне кажется, звук исходит со стороны распредвала выпускного. Вот, я не знаю, буду оба менять или нет. Сейчас как-то так, цокот есть. Сейчас разберу, посмотрю. Я не знаю, как еще, честно сказать, правильно дефектовать, потому что нужно как-то, наверное, проверять его этим микрометром. Я не знаю, загуглю, посмотрю, какие должны быть показатели. Возьму старый распредвал, поеду уже в магазин подбирать. Примерно я приценился, стоимость этого распредвала от 200 я нашел и где-то до 2500. Вот, посмотрю, что там произошло. Ладно, попозже включусь еще.